Мы желаем вам счастья. Жить счастливо означает осознавать. Наблюдайте. Мир вокруг так интересен. Если вы наблюдаете, мир оживает. Когда вы наблюдаете, мир благодарен вам. Когда вы наблюдаете, он наполняет вас силой. Когда вы наблюдаете, вы способны ощущать Всевышнего. Будьте сильны благодаря миру и богаты присутствием Всевышнего в сердце. С Новым годом!

Пусть счастье станет основой вашей семьи. Санту Нирамая. Желаем терпения в ваших духовных практиках. Пусть интуиция станет вашим главным навигатором. Чтобы вы смогли научиться обретать ваш внутренний покой и равновесие. Відкрийте серце для безумовної любові, і пусть знання освіщають ваш путь. Практикуйте джіотіш, щоб завжди знати власну долю, розуміти її краще. Бажаю жити відповідно до ведичних знань і будувати відповідно до них свої стосунки. Пусть Айорведа дарить вам жизненну силу і баланс. Здравляю вас з новим годом. Будьте, пожалуйста, здоровы и счастливы. Заусёды поляпшайте ваш дом с допомогой принципов власту. Изучайте закон хармы следуя своим предназначениям. Желаю вам счастья, удачи, долгих и хороших духовных достижений. Желаю вам, чтобы ваш коврик под ногами никогда не скользил, ни в зале, ни в жизни. Пусть каждое ваше намерение воплотиться в реальность. Пусть ваш семейный круг будет опорой и надеждой. Научитесь принимать людей такими, какими они есть. Пусть ваши семейные отношения станут основой для успеха. Будьте источником вдохновения для окружающих. Проявляйте с до кожной живой стоты. Пусть друзья будут верными, а отношения искренними. Тянуйте каждую мыть проведенную поруч близким, и даруйте им свою увагу, и будет. Благодарите Всевышнего за все, что есть в вашей жизни, за все, чего нет в вашей жизни. Нех Рок 2026 будет для вас Рокем внутреннего Светла и глубокой трансформации. Дорогие друзья, пусть в этом году свет вашей души озаряет ваши семьи, мир вокруг вас. И, пожалуйста, берегите его от самых главных врагов, от лени, уныния и страха. Я вам желаю спостерегать энергии Всесвету, учиться видеть энергии, ритмы и знаки Всесвету. Цьому учим вас в Академии Цьому ми маємо вчитися самостійно, практикуючи. Та на жил кута болса, бул жил, сізге коп екельсим, барлык ісіміз, он болса. Хаятыңызда, хэр аттыңыз адым, мутын болса. Желаем вам энергии для великих дел. Раскрывайте себя через знания, которые дарит наша Академия. Реализуйте самые смелые планы. В 2026 году. Помогайте детям получать истинные знания. Они – наше будущее. Своим примером учите их доброте и взаимопомощи. Ради мира, света и любви. Добрый вечер в вашей хате, Чтобы были вы мне богаты, Чтобы было вам доволен. В хате, в погребе, в Содоле. С Новым Годом, Be happy, my С новым Happy New Year, Happy New Year. До скорой встречи в академии. On behalf of Sunita I, Aritya Goswami, would like to wish all of you a very happy, prosperous, and full of opportunities New Year.

पीड़न विदिन दिस वन श्लोका वन लिविंग ऑल द श्रीमद भागवतम इज टू डू गुड फॉर द नेचर टू डू गुड फॉर द क्रिएचर टू डू गुड फॉर द सराउंडिंग इज पुण्य मीन्स अस्पिशियस पापाया परिपीडनम पीडनम व्हाट इज दिल्स टू डिस्टर्ब टू अदर्स टू मेक अनहैप्पी टू अदर्स इवन द मैन युमेन वोमेन Animal and nature that is called sin. So protect ourselves from the sinfulity and do positive good things make happy surrounding to the nature and to the people. This is Bhadavatam. Radhe Rathay Бажаємо вам відрізняти і чути правду, тому що правда це прямий шлях до перемоги. Так каже знання. Розповідати правду це і є любов. Mais ben j'aime au râme, le